Привыкли мы по-русски мыслить. Скажу с печалью вам, друзья. Мы не хотим того порою. Все ж лезут чуждые слова. Родной язык мы знали в детстве, и то до школы, кое-как. Потом взрослеть мы стали быстро, и наш язык попал впросак. Угодно было так Аллаху, мы дети тех застойных лет. Народ в изгнании томился, и за грехи держал ответ. Сейчас по-русски кроем Бога, мат сможем русским преподать. И через каждые три слова мы вспоминаем лять и мать. Вина не наша, я не спорю, не знаешь здесь кого винить. Отцы, поддавшись злому горю, на душу стали водку лить. Сейчас плоды мы поджинаем застойных тех ушедших лет. И под любым предлогом тянем свои 100 грамм мы на обед. По праздникам святых мы помним Курбан-байрам, Нахдырлес, Аллаха с рюмкой превозносим. Нас кара ждет, нас дьявол съест. Пускай меня вам горько слушать, ведь правда колет всем глаза. Устал народ таким я видеть, душа болит. Ослепну я, устал я жить среди лжи и хамства, когда брат брату только враг. Погубит нас такое братство, не примет нас и мерзкий ад. Не надо лгать себе и детям, ложь порождает только ложь. За наших чад лишь мы в ответе, посеешь что, то и пожнешь. Пока мы будем спорить с вами, друг другу дружно будем лгать, нам жизни новой не построить, и нам беды не миновать. 20-й век по горло в крови, жжет землю злой дракон и ест. Сожрал он целые народы, в умах, сердцах гуляет бес. Тысячелетие встретим с верой, должны понять мы наконец. В единстве наша мощь и сила, плечом к плечу сын и отец.